Здравствуйте. Я, как ответственный секретарь за проведение всеукраинских экономических читаний с международным участием за можно сосредоточиться конкурентом экономика, хочу отметить, что сегодня, 20 мая, прошло, прошли эти читания, на мой взгляд, на очень высоком уровне. При той работе, которую мы постоянно проводим, и она направлена, прежде всего, на диссертационные исследования, и молодые наши педагоги и состоявшиеся кандидаты, профессора, очень замечательно докладывают свои изыскания. К этому вопросу мы с этого года очень живо подключили студенчество. Хочу отметить, что студенты нас очень порадовали и глубиной своих докладов, эрудицией, поведением перед публикой были освещены значительные, на мой взгляд, и весомые экономические вопросы, которые достойны даже, я бы сказал, все-таки диссертационного исследования. Конечно же, они подлежат дальнейшему углублению и развитию, но сама идея очень прилично из уст студенчества. Это, на мой взгляд, оптимистическое движение в будущее. То есть мы верим, что наше студенчество когда-то же все-таки начнет заниматься исследованиями и пополнит когорту настоящих экономистов, квалифицированных, которые в дальнейшем перенимут наш опыт и будут развивать нашу экономику. Но в целом хочу поблагодарить участников, все откликнулись. Мы сегодня в течение дня живо обсуждали наболевшие проблемы в нашей, нашей украинской и глобальной экономике. Было принято решение, в котором одним из пунктов была рекомендация проводить форумы данного уровня, по крайней мере, каждый год. И еще на прощание, еще раз говорю, хочу поблагодарить всех участников, пожелать им наснаги, творческих успехов и главное здоровья. Спасибо. спасибо.